Всем привет! Это распаковка посылочки с переходником с micro-USB на USB Type-C. Заказывал с AliExpress примерно 28 февраля. Сейчас 27 марта. В общем, чуть-чуть больше месяца. Ну, коробочка помята. OnePlus USB Type-C адаптер. Мой основной телефон OnePlus 3T. Дико меня радует. Ну, хотелось бы иметь возможность заряжать его не только родным зарядником. Коробочка помялась в жопу просто. Спасибо Почте России. Надеюсь, с переходником ничего не случилось, да. Он малюсенький, реально очень маленький. Просто вот с ноготь. Micro-USB Type-C. Ну и сразу проверим. Есть у меня вот тут Powerbank. Довольно туго одевается. Зарядка пошла. Не дашь charge. Ну, вроде заряжает. Ну, по идее, он должен подходить и для передачи данных, но у меня сейчас компьютер выключен, включать его влом. Если интересно, задайте вопрос, коммент, я отвечу, все-таки работает или нет, потому что попозже я проверю.